Эй, ты слышишь меня? Не замерзай, пожалуйста, этой осенью. Одевайся теплее и себя береги. Это лето в нас покалечило все. Надо двери теперь держать заперти. Если пойдешь гулять с друзьями, не забудь, пожалуйста, надеть шапку. Я знаю, меня это не должно волновать, но я по-прежнему думаю, как ты там. Мы теперь не сможем согреться вдвоем, только врозь, и у каждого осень своя. Это лето, оно заморозило все, не щадило ни тебя, ни меня. А ведь очень скоро наступит зима, и будет в разы холоднее. Я прошу тебя, береги себя, и, пожалуйста, одевайся теплее.